у нас шеф Минель готовит. А, honey, baby? Huh? What'd you say about Target? No, it's a chef Minel. Oh. So what are you making? I'm going to make some fish. Рыбка сегодня будет. And I'm going to fry the fish. Жареная рыбка. What's the fried fish? Say it again. Жареная рыбка. They do it. So, again. Жареная рыбка. Oh, no, no, no. So they don't like fried fish. Oh, fried fish? No, I mean in Russia, you guys fry. Oh, I don't know. Вы любите жареную рыбу? То есть это не просто как бы жареная, да, вот прям в масле, обжаренная, во фритюре. Как это назвать, не знаю. Deep fry. Deep fry. Yeah, normally I would rather deep fry it. That's when you got a pan, like, with a whole lot of oil in it. Да. Cook it in there. And cook it. Fry it, rather. It tastes, to me, it tastes a lot better. But they say that it's extremely not healthy. Mm-hmm. Да, so, обычно мы делаем такое вот прям в кастрюле, много масла, и затем уже клубом как прям обжариваешь, да. Но так как это не полезно, все это знают, то мы просто вот так вот это делаем. Что тут у нас? What's in the fish? What's on? Oh, seasons? Да. Well, it's already salty, so I put a little seasoned salt on there, just a little bit, because I don't want to salt it too much. Mm-hmm. Put some onion powder in there, black pepper, and some... Что я добавила, это вот такой лимонный перец, немножко приправы, соли с приправами перемешанной, затем луковичный пудра, чили? No, no, I didn't put chili. Oh. Перец черный, обычный молотый перец, и гарлик, или как garlic, это, yeah. Чесночная пудра. Lemon tastes good on fish, so. Да, лимонный перец, и вообще лимон очень хорошо, вкусно на рыбе ощущается, поэтому можно добавить, когда готовите на рыбу лимонного соуса, и у вас не будет как бы запаха. And most people get like cornmeal. You can either use cornmeal or you can use flour. О, да, и чтобы ее обволакивать в этом чем-нибудь, можно использовать, ну, все знают, муку, или вот мы используем кукурузную муку с перемешанной... What is it? Starting again, folks. I'm sorry. Starting again. So, well, you see, you using it. Yeah, I'm only using it so there won't be like 60 of them up there. Да, что здесь кукурузная мука, перец и еще всякие приправы, наверное. Yeah, some people like on this, you could season your fish, and you can lightly either season the cornmeal or you can lightly season flour. Oh, I'm tall. Oh, you look like that with the camera. So, yeah, you can lightly season the flour, the mixing stuff, so. Да, немножко, не нужно сильно муку добавлять приправ. And then you put your... Мы сегодня купили за 40 центов вот такие вот макароны. Ну, всегда нужны же они, макароны. 40 центов упаковка. 40 cent? 40 cent. Написано, погодите. Вот такие вот 40 центов за how many? Шесть упаковок. Six, так что six, это six. Хорошее дело. Wait, we don't even tax our food. Yeah. Mm-mm. Yep. 18 for $1.20. Да. И затем крекеры купили. Can't beat that with a bag. Тоже огромную коробку с крекерами всего за доллар. И шоколадки Snickers. Yeah. Huh? Sneakers. Oh, the Snickers they bought, yeah. What is the Snickers? No, we call it Snickers. It's kind of weird that even when we went to the store yesterday, uh-huh, and we bought the Blu-ray discs. Oh, yeah, yeah, yeah. For a dollar. We bought some Blu-ray discs for a dollar. So it's like, wow, how much are you really getting charged for some mm-hmm. of this stuff that you buy? Да, Энель говорит правду. Вот если мы пришли в магазин и купили, то есть они позволили нам купить, да, Blu-ray диск, за который обычно стоит в магазине $30, там, не знаю, $27, мы купили его за доллар. То есть наценка, насколько вот идет нас по-настоящему, насколько нас обманывают. Mm-hmm. Yes, it is. Oh, yeah.
Think about frying your oil, frying your food in there. Is as you can see, the little bits and pieces have already started migrating into the flour. Yeah. And into the oil. Mmm, it smells so good. We rarely, rarely use this pot, this pan here. I love this. You can fit everything in here. And it's easy to mix it in here. Yeah, I'm probably going to need a fork. Fork? Fork momentarily, yeah. Okay. To cook the fish because it's already really cooking. I don't know how you do it. When I fry it, it'll be so messy. Yours looks so pretty. Big pan. Huh? I think I'll give it one more now. Yeah. What do you think about the Breaking Bad, honey? Oh, I already said a little bit about it. Okay. You did? Here's, yeah. I think I did. I don't know. I think we did say something. Yeah. Breaking Bad was a very, very good season. If you guys want to watch it, you can watch it. Kids, it's not for kids, so please. Вообще тяжкие, говорит, нет для детей, но посмотреть можно, ну, взрослым посмотреть вам всем можно, потому что очень интересный сериал нам показался. What I liked about it was good. Season 1 to all of it. Oh the whole show God. Was it good. It was like crazy. Season 1 through 4 was great. What I liked about 1 through 4 is that for it to be about something so serious and deadly, you know, or something bad, they still kept a comedy element to it. Yeah. But by the time they got to season 5, which was the end, there was all jokes, or there were no more jokes. Yeah. It got too serious, and that's what I didn't like about it. It just got too serious. On a scale of 1 to 10, I give it a В общем, он говорит, что с первого по четвертый сезон все эпизоды, они такие были, знаете, немножко смешно, как бы смешно, да? Как бы немножко они комедии там оставили такой when Jesse was drinking that water and everything. Да, было как бы немножко этой комедии. These peas are really good. Mrs. White? Mrs. White, where'd you get them? What? They gotta learn, you know what? What? For those who, for all you Russians that watch and you know English, try, I mean, sometimes you might not, but try to watch a movie or something that we have in the natural text. Yeah. It's, it has it's Russian a lot, subtitles. They have Russian but subtitles, but if you can watch it in pure English and understand it, it's, oh man, it's a, comedy is a whole lot funnier that way. Right. When you can watch the stuff in the natural, because their tones are different than the trans, what do you call them? The people that, dub. Does the voiceovers. Dub? Yeah, the people that dub it, it's a whole lot funnier than the people that dub it, because they're actually getting the actors. Yeah, of course. Full voice, so. Yeah, because when they translating it, it's more for they adapted it for maybe for Russians. But if it's like really American movie, yeah. Like American Pie, they can't understand get. Those jokes. Yeah, because the they're jokes be like remember that those T-shirts that we saw like, don't be jealous because I'm a cooler. Yeah. You know, like yeah. you can't translate that. В общем, Энель о чем говорит? То, что первое, что он говорит, с первого по четвертый сезон было смешным. Немножко было всегда там, а вот пятый сезон очень темный. И чтобы детям лучше не смотреть, мне кажется, я бы не стала. Мало ли, там просто очень много этого, ну, мата такого, даже если они запикивают, да, и закрашивают там все эти
They didn't really cuss in that movie, no. But Jesse. They didn't cuss that much, you know, but it's just, I guess the, what, Breaking Bad? Yeah. Oh, no, it wasn't a lot of curse words in Breaking Bad, it's just the whole nature of the whole drug selling and all the killing. Yeah. I mean, I'm pretty sure a lot of grown-ups let their kids watch that anyways, but right. I can't advocate to the children to watch it, because when we start having children, I won't let our kids watch that. Right. И о чем еще Энель говорит, то, что да, детям лучше не смотреть, то есть, вот, а еще о чем сказала, что если вы понимаете английский хоть маленечко, да, то смотрите на языке оригинала фильмы, особенно комедии, особенно то, что вы действительно хотите понять. Потому что по-русски вам не переведут так, как это на самом деле. То есть здесь есть столько подковырок и столько именно внутренних, да, вот таких вот внутриязыковых каких-то штук, которые как американцу не объяснить по-русски, да, как, ну вот, именно наши русские шутки американцу не объяснить. It's like the same if I'm, I will try to explain you some Russian jokes. Yeah. Like you won't understand. Yeah, I'm like, Yeah. Так что если вам именно интересно смотреть, именно интересен американский, да, английский язык, американский юмор, то смотрите всегда на языке оригинала. То есть этим самым вы себя будете заставлять понимать. И because I don't understand when people somebody straight up asked me like what is the like explain how to explain the F word What F word? Cuss word F word? Yeah. It'd be like that. I'll be like Or, you know, remember how we were watching, like, Kate Clapp, and she always cusses. Remember? Yeah. So it's like, да, вот, как знаете, там, Катя Клэп, например, да, постоянно матерится в... То есть она как бы просто это говорит, потому что ее русские смотрят, а когда у меня Инет смотрит и видит эту вот девочку 21-летнюю, да, которая самыми жесткими матюками американскими выражается, то... It's not that, what, it's not that, it's not pretty. What? When, because when I watch, I know that she's only 20 years old, right, Kate Clapp? Yeah. And she knows that only Russian people watch her, like Russian kids. And for her to say that, like, to say all that, all that, it's just fun. But when you watch it and you see that, you know, pretty little girl, you know, making videos, and then you hear that, Yeah, it's like, yeah, это по ушам очень сильно дает, как бы, you know я краснеть начинаю, когда я смотрю ее. Yeah, our society is so kind of strange now. There used to be a point in time, oh, I think I'm talking to you too much. Go watch my fish. Used to be a point in time where women would not curse. Uh-huh. But yet, women wouldn't even spit. Right. Or stuff like that. Maybe y'all women still don't do it in Russia, but here? Right. Да, он говорит, что... Oh, hold on. Flipper? В общем, он говорит о том, что раньше было такое, что женщины там не плевались, не матерились, еще что-нибудь. Сейчас это, конечно, все по-другому. Вот, поэтому думаю, что, может, в России до сих пор еще не так, что никто там не курит и не пьет. И не материться, но мне кажется, это сейчас везде настолько все открыто и вот, поэтому да, ладно, в общем, пошли мы готовить, а увидимся с вами потом, потому что мне нужно зарядить камеру. I only have 10 minutes left on we used 86 minutes again. When we was out today? No, not today. When I went to school and all that. Ладно, мы пошли спать, ну, вернее, вот это все сейчас запакуем в контейнеры и пойдем спать. Поэтому вам хорошего дня, спокойной ночи. Увидимся с вами потом. Пока. Пока. Bye. Yep. Bye-bye. Bye-bye. Всем доброе утро. Сегодня у нас пятница. Пятница 13-е. Всех с праздником. Что хотела сказать? А, то, что когда Эннель на работу уезжает, вернее, когда у него выходной или выходные, вот, то мне же нужно ему дать расслабиться, да, отдохнуть, ничего не делать. Поэтому сейчас вам покажу, что остается мне на следующий день. Хотя мне это только в радость, потому что мне больше убираться, то есть у меня больше времени пройдет на, как бы, за делом. Так вот, примерно вот так вот это все выглядит. Тут куча всего, куча всего, куча всего, везде. Неважно, шкаф с ботинками вообще показывать не буду. Кресло мое куда-то делось. Вот здесь просто все, что у меня было красивенького, там положено, все это выложено вот сюда.
камеру, потому что Энель вчера полдня фотографировал. Мы с ним там с камерами тусовались на улице. Вот. Вот такой вот стол. Да. Да. Вот это все тоже не должно быть здесь находиться. Кофта, кресло вот здесь посередине, посреди комнаты. А коробки вытащены вот там у меня. Все, вот здесь все переетовано. Ванная — это кошмар. Привет всем. Вот. Что тут у нас? Здесь, ну, это понятно, это сейчас я уберу быстренько. Но тем не менее, да, шкаф открыт, все перевешено. Ребята, это жесть. Что, еще не написал мне там? Нет. Короче, буду себе делать чай с ромашкой, чтобы успокоиться. Не, я шучу, на самом деле меня это вообще не беспокоит. Не волнует, не волнует, потому что я же говорю, я сама свин, как этот, как последний свин просто. Вот. Поэтому меня бардак вообще не напрягает, на самом деле. Вот и все. Ладно, пойду я сейчас, пойду делать себе чай или кофе, или что-нибудь такое. Все, пока. Ура! 9 часов утра, солнышко вышло. Ах, классно. Я думаю, кстати, здесь себе постелю мат для йоги или еще что-нибудь, и, наверное, буду заниматься потихоньку. Смотрите, какая красота. Да. В общем, так как вышло солнышко, наконец-то я согрелась и решила приняться за уборку. Так что ладно, сейчас буду пылесосить, убираться. Вот это все нужно разобрать. И я не знаю, вот это кресло никуда не встает. Я хочу уже скорее диван, чтобы вот это вот... Не то чтобы выкинуть, а... Ну, не смотрится оно нигде, блин. Потому что, да, нужно больше, видимо, мебели. Но... Тем не менее, мне не нравится, короче. Вам слышно, да, как у нас соседи ходят? Это капец. Фух, ладно, пошла я убираться, разгружать все. Я сейчас полчаса, наверное, искала эту камеру, вот, но так как я убираюсь, то она вот здесь лежала у меня где-то в этих документах. И я ее обыскала все по всему дому, думаю, ну все, выкинула вместе с мусором, ну нет. Кстати, да, хотела показать, когда меняете свой адрес, например, здесь, да, на сайте, то есть это не нужно идти никуда, не нужно почту идти, не нужно там стоять в очередях, вот, на сайт заходишь и за доллар, по-моему, доллар 30 центов, что ли, ну, в общем, почти там, не знаю, 2 доллара, может, доллар с половиной, меняешь свой адрес прямо на сайте почты, и вам уже приходят, как бы, ваши все документы, что все, поменяли адрес и тому подобное. Так вот, и там же на сайте почты можно, когда вот меняешь свой адрес, можно выбрать себе купоны, которые вы хотите получить. И то есть, когда к вам приходит ваш новый как бы конверт, типа, да, с новым адресом, то вам приходят даже купоны. Вот, например, вот этот вот магазин называется Lowe's, здесь различные строительные материалы, вот 10% скидка. Вот это вот мебельный магазин, 10% скидка. Еще один, видимо, какой-то... Нет, это не мебельный, это... Для окон на различные шторы и тому подобное магазин. Также это тоже про почту, что можно прийти на почту, получить вот эти вот, они называются Forever Stamps, то есть вечные марки. Что это означает, вечные марки? Я не знаю, в России, наверное, такое тоже есть. То есть вы покупаете себе вот этот вот комплект этих марок. Они сейчас, например, 48, по-моему, центов за марку. Вы их покупаете, и неважно, через 3, 4, 5, 10 лет вы их используете, и если марка на почте стоит уже, скажем, $1.50, то вот эти ваши марки, которые вы купили сейчас, да, они будут вечными, то есть у них всегда будет цена одинаковая, то есть вам не нужно будет уже доплачивать за марку и тому подобное. Вот. Дальше еще какие-то, вот видите, например, 125% скидка в банке на открытие счета, вот эта 10% скидка карточка на покупку различной электроники и тому подобное, различные мебельные и все такое. То есть, как только вы, получается, для них это, как бы, если вы переезжаете, это значит, что вы будете что-то новое покупать в дом. Вот, поэтому они, как бы, вот так вот за вами, типа, ухаживают, да, делают вам различные скидочки. Так что вот, как-то... Вроде все, что я хотела сказать. Просто думаю, интересный ход для можно кому-то, наверное, может подчеркнуть. Все, пока. Я, в общем, решила себе устроить перерыв, покушать. Вчера мы зашли вот это вот, недалеко от нас есть ресторан китайской кухни. Это обалденный ресторан китайской кухни. Вот, это очень вкусно. Поэтому дальше я быстренько покушаю и затем... Да, кстати, я уже убрала
эту комнату, потому что здесь, в принципе, ничего сильно не надо было убирать, убрала все в этих ящиках. А ванную, нашу комнату и кухня осталась, поэтому сейчас покушаю, поговорю с Энелем и дальше убираться. Посмотрите, как вкусно. Фу, все. Сегодня какая-то погода непонятная. Не обращайте внимания на мою прическу, хотя она у меня всегда такая выжженная, на все привыкли. А погода сегодня ужасная, непонятная. То ветер какой-то кошмарный, холодный и вообще страшный, то солнце выйдет и жара такая, что у меня головокружение начинается. Вот, но тем не менее, все. Дом чистый, вкусно пахнет. Все, я все помыла, все почистила, все. Сейчас себе делаю чаек обычный, зеленый, из Walmart, самый дешевый обычный чай. Мне, в принципе, без разницы, я просто очень люблю... Я, смотрите, пришпандорила туда. Это для бабуля так, наверное, сказала. Пришпандорила. Я туда конвертик со всякими купонами. Надо себе купить корзинку. Это мне такое... у меня вообще очень такая... как бы логика, я не знаю, или еще что-то. Я клею себе какую-нибудь бумажку на стену, вот именно куда я хочу, да, то есть когда я хотела себе вот эти вот маленькие крючочки там на плитку, вот там для этих, ну, для этих вот шняжек, вот, то я себе туда полосочку бумаги наклеила, написано было, что маленькие крючочки, вот, то есть там у меня теперь этот конверт, потому что я хочу себе вот сюда вот, получается, да, вот сюда вот, или как бы прямо корзинку пришпандорить опять же, или такой маленький столик, знаете, куда как бы ключи, вот такие же купоны там идут, то есть вот, что-нибудь позже посмотрим. Все, унесли мы эти коробки, кстати, вчера. Вот эти вот одеяла остались здесь внизу, потому что... Я, кстати, вам показывала, по-моему, да, мы когда были в магазине, мы купили вот такие вот... Такой вот я один мешок себе купила, чтобы попробовать, потому что всего он стоил... Это вот 60 на 50 сантиметров. В принципе, небольшой, но одно одеяло должно уместиться. В доллар-магазине я себе купила мешок. То есть я постираю все эти вот одеяла и покрывала и тому подобное. И с этот... Когда постираю, сложу... И унесем эту коробку обратно, ну, вот тут, в гараж. Все, тут убрано. Тут, скажем, убрано, неважно. Тут тоже ничего, в принципе, делать не нужно было. Главное разобрать вещи. И все. Да, я везде понаставила этот запах. Именно вот этого въевшегося запаха сигарет. Он никак не уходит из... Мы уже на этот ковер, наверное, высыпали, не знаю, коробки 3 соды. Я уже и оставляла на день, на два, то есть я надеюсь все-таки, что это уйдет запах до того, как, я не знаю, придет там, не знаю, август, вот, до того, как будут гости. Надеюсь, что это все пройдет, потому что меня это раздражает, то есть когда входишь в дом, особенно когда окна вот так вот не проветривают, вообще, не знаю, кошмар. Поэтому открыла я вот эти вот свои пахучки, помните, я вам показывала вот эти вот пахучки, и потому что шкаф пахнет каким-то как бы залежавшись, не знаю, чем-то. Еще мне не очень приятно. Вот, пооткрыла я свою эту штучку, пахучку. Пусть пахнет вкусно. Сейчас на весь дом пахнет гавайской свежестью, или как так она называется. Ладно, сейчас уже время почти 4 часа. Я буду себе пойду завершу свой чай. Кстати, да, у меня на камере осталось, по-моему, 5 минут всего, поэтому ладно, буду прощаться. Или я уже прощалась, я не знаю, с вами. Я вам показывала, какие у меня клевые теперь магнитики есть. Ладно, все, короче, сейчас буду готовить, а вот это не получается пока видео скинуть на компьютер, потому что у меня там другое видео редактируется. Короче, все, пока, пока. Удачи и хорошего настроения. Дня, утра, вечера мудренее. Пока. Так, сегодня у нас на ужин будет рис, обычный белый рис с рыбкой, которую вчера приготовили. Сейчас я запущу свою... пароварку, и она у меня будет, кстати, которую нам досталось бесплатно, потому что у нас был какой-то сайт, я не помню, туда мы добавляли различные поинты, да, или очки с банок газировки или что-то такое, вот, и за, по-моему, набрали 1000 очков, и вот нам вот такие вот прислали такую пароварку, которую я вам уже тоже показывала в старых еще там где-то видео, и вот такую вот штуку, чтобы резать различные овощи мелко и не плакать от лука и тому подобное. Так что, да, мне кажется, всегда можно использовать такие вот различные онлайн штуки, когда предлагают. Блин, у нас так холодно.